хай с вами Лгай. И сегодня я шел по улице и решил зайти в магазинчик под названием Все по 45. Как говорится, зашли все по 45, купили мы говна опять. Ну да ладно, купил я вот такую вот, не знаю, как ее назвать, подсвечник для клавиатуры. Вообще, зачем он мне сдался, не понимаю. Да, зачем он сдался фонарик на клавиатуре? Кого здесь светить, да, когда э, мониторы так светит? Распаковывай, давай посмотрим, Давайте. что за по 45. Китайцы пытаются хоть что-то по 45 рублей. А что там хорошего есть? Вот что и нашли, фонарик. Ох, открывается он да, нам... Потому что в магазине спрашивают, но ну, он работает, она говорит, а я не знаю. Ну, Во возможно. работает, если вам повезет. так, вот так вот он сам выглядит. Я думаю, что здесь динамик, или это что? Да, что да, это? да, фонарик, а здесь динамика. А, да, все речи. по 45. Так. А какая сторона у него интересна, да, светящаяся? Не знаю, это или вот это. Потому что особенно каких-либо признаков у него нету, да, светящиеся штучки. Ладно, он может быть как градусник, он может быть хоть что. Как жопа-ковырялка. Жопа-ковырялка. Ладно, Так, это мы отставим. Я понимаю, на нем нет никакого тумблера. Соответственно, он включается, когда вставляется, и выключается, когда вынимается. Это неудобно. Наверное, да. Давай найдем Можно USB поду... проем. сюда. Можно подушатать его USB-проем. Да. Посмотрим. Сейчас. Так, и я, я думаю, то, что вот эта сторона светится, потому что это я. А, Она непонятна. непонятно. О. Вау, ничего себе свет в конце тоннеля. Да. Да, китайцы, китайцы молодцы. А, вот он, он уже. USB проем. Да, Причем он, он... на компе не дает, не просит никаких драйверов, никаких обозначений нету, что Ничего не дает, к нам на набор кто-то присел. Соответственно. Ну светит он достойно. Ну, если что, давай ка свет. Выключим, держим. Давайте. Ну, а что-то он нифига не всю клавиатуру освещает. да, освещает. Да, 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 особенно света нету. Ну, вот такой нормальный свет. Так, ну вот так он выглядит. Так что вот такая вот ерундятина по 45 рублей. Если кому она нужна, имейте в виду, что она работает, светится. Но она неудобна, потому что нету тумблера и USB-проем. Соответственно, оно в ближайшее время просто раздолбит. Здесь всего лишь, я предполагаю, что есть только два э, контакта. Сейчас мы постараемся их осветить. Нет, не видно. Два контакта, плюс и минус. Все так, что... Да, пожигаем. так что ночью я боюсь и буду... Ну, как, как ночник, короче. Да, ночник. Включим мы его только днем. <связь> да. <связь> <связь> ну все, с вами был Гай. Всем бай-бай.